Уже с началом отопительного сезона на территории нашего города произошло 8 случаев отравления Каспичан угарным газом, где пострадало 10 человек. И это несмотря на то, что представители служб МУП «Каспийсгаз», МЧС, Управление по делам гражданской обороны и чрезвычайным ситуациям проводят регулярные встречи с населением, на которых говорят о том, как важно следовать правилам эксплуатации газовых приборов. Сегодняшнюю встречу с населением спровоцировал последний случай отравления, к сожалению, с летальным исходом. Буквально на прошлой неделе от отравления угарным газом умерла молодая девушка. Наша сегодняшняя встреча вызвана тем, что руководство городской администрации, МЧС города, управление по делам гражданской обороны и чрезвычайной ситуации, газовой службы обеспокоены тем, что за последнее время участились случаи отравления граждан от угарного газа. В результате есть погибшие и пострадавшие. Мы, в свою очередь, несмотря на то, что проводим это профессиональное мероприятие, да, встречи с населением, с учащимися школ, вот, со средствами массовой информации, телевидении, значит, газетах, тем не менее продолжает иметь место случай отравления граждан от газа. За пять лет по статистике на территории Касписка произошло 177 случаев отравления угарным газом, в которых пострадало 228 человек, из них 15 погибло. Неужели люди, слушая такого рода информацию, могут продолжать бездействовать? Бездействовать в том плане, что продолжают нарушать все правила эксплуатации газовых приборов. Ведь ни для кого не секрет, что большинство случаев отравления угарным газом происходит в ванных комнатах, где, несмотря на все запреты, стоят водонагревательные приборы, а вытяжки редко когда работают. Работают. Анализ, который мы проводим, она показывает, что в основном, в основном причины, которые вот способствовали этим несчастным случаем, связанным с отравлением от угарного газа, это несоблюдение правил, элементарных правил, которые уже я вам раздавал. Вот, вот, еще мы сегодня зададим, кто не получил, а правила безопасной эксплуатации газовых приборов. И э, незнание и несоблюдение этих правил. Мы сегодня хотели вот, еще раз вот, пользуясь тем, что э, вот, вы собрались, напомнить о, об этих правилах. Вот. Э, затем мы, еще я повторяюсь, вручим конкретно памятки, где расписано, вот, что категорично воспрещается делать э, в частных домах, в квартирах, чтобы не допустить опять этих несчастных случаев, связанных с отравлением от угарного газа. Такая профилактическая работа, как в нашем городе, не ведется практически нигде по республике. Людям на подобных встречах объясняют, насколько важно знать элементарные правила безопасного применения газовых приборов. Ведь особенно здесь, в садоводческих обществах, где люди отапливают свое жилье с помощью природного газа, могут быть совершены те самые роковые ошибки, которые могут лишить человека жизни. Если кто-то не успел э, вынести из ванной помещения газовые колонки, Пожалуйста, сделайте это. Я каждый раз об этом говорю. Кто успел, все, значит, э, в этом, по этому адресу уже 100% не будет отравления. А кто не успел и не, или не хотел, как было в поселке кирпичном, дважды в одном и том же месте отравление. Понимаете? Вот, Строительный два. Куркины вот, три, по-моему. Индустриальный, да. Два. Как Значит, это что касается газоэкономики. Ну и еще раз вы, когда к себе придете, значит, домой, эти памятки еще раз посмотрите, значит, как я говорю, повесьте. В заключении беседы горожанам раздали памятки, на которых были написаны основные правила эксплуатации газовых приборов. Следующая встреча с населением, ответственными службами, уже намечена в следующем месяце. Будет она проходить в районе новостроек, где в многоэтажных домах каспичане умудряются использовать сжиженный газ в баллонах, что категорически запрещено. Все подробности этой встречи вы узнаете в наших следующих выпусках. Айша Камалова, Умар Алиев, Магомед Магомедов, телекомпания ТБС «Каспийск».